Сила уступает смекалке. В природе побеждает не самый большой и не самый свирепый. Побеждает тот, кто меняется. Хамелеон. Цвет, и он невидим. Птенец учится и выживает. Стая мигрирует, подстраиваясь к миру. Крошечные правки поведения, времени, рациона. И это спасает виды. Как говорится, голь на выдумке хитро. Парадокс Дарвина – не сила, а гибкая стратегия. Будьте адаптивными, оставайтесь любопытными и выживете. Эволюция не про мускулы, эволюция про изменения. И вы тоже приспосабливайтесь.